любого университета в первую очередь определяется количеством иностранных студентов, которые обучаются в нем. В данное время в нашем университете обучается более 400 иностранных студентов из стран Азии, Африки, Европы, Америки. Надо сказать, что в последнее время особенно большой приток студентов из Ближнего Востока и Африки. И это удивительное явление. Чем можно это объяснить? Ну, во-первых, студенты к нам приезжают по 3 разным видам обучения. Первое – это студенты по обмену, и этот тип обучения в нашем университете довольно давно уже развивается. В основном приезжают студенты из Японии, из Китая, из Кореи, иногда даже студенты из Вьетнама. Вторая группа студентов – это студенты, которые обучаются на подготовительном отделении. То есть они приезжают к нам с нулевым уровнем знания русского языка и 1 год изучают русский язык, и со 2-го семестра специальные науки, такие как химия, биология, математика и так далее, в течение целого года. И после окончания ВДОПа, то есть факультета подготовительного, они поступают уже на разные факультеты нашего университета. Третья группа – это так называемые индивидуальщики, то есть это студенты, которые приезжают по своим индивидуальным программам, и у них совершенно разные запросы. Вот, например, сейчас у нас учится группа французских магистрантов, которым нужно изучить русский язык, чтобы защитить свои дипломные работы на русском языке в конце этого года. И вместе с тем надо сказать, что вот несмотря на то, что существуют разные направления, на нашей кафедре разработаны соответствующие программы. То есть мы можем обучить русскому языку практически с нуля и довести до любого уровня. Если говорить о том, какие трудности испытывают студенты, то надо отметить, что проблемы адаптации бывают разные. Но прежде всего это, конечно же, климатическая адаптация. Потому что студенты из Африки, которые попадают к нам в -50, конечно же, испытывают очень большой шок. Поэтому наш УМС, то есть Управление международных связей, проводит здесь большую разъяснительную работу. Они разработали брошюры специальные с информацией о том, как надо одеваться и что нужно делать в экстренных случаях, допустим, при обморожении. Далее адаптация может иметь и психологический характер, потому что студенты попадают в совершенно иную культуру, то есть им надо узнать особенности русской культуры. Кроме того, не забываем, что наш вуз является вузом национальной республики, поэтому они должны быть знакомы и с якутской культурой, с особенностями, допустим, быта, с какими-то традициями, обычаями и так далее. Надо сказать, что следующий вид адаптации – это адаптация учебная, потому что понятно, что графики учебные и в разных странах они не совпадают. Допустим, китайские и корейские студенты начинают свой семестр в марте месяце, а у нас, как известно, это начинается в середине января. Поэтому существует тут тоже довольно-таки большая группа проблем. Ну и самое главное, конечно, адаптация – это адаптация языковая или лингвистическая. То есть за очень короткое время студенты должны научиться правильному русскому языку, они должны понимать его, они должны научиться читать, писать, и к концу, я говорю о студентах подготовительного отделения, и к концу года они должны уже знать русский язык на уровне студента, чтобы в сентябре начать вместе с нашими российскими студентами слушать лекции на русском языке. Сами понимаете, что это очень сложный процесс, и вообще в целом, если говорить о процессе обучения, то надо сказать, что этот процесс делится на 5 уровней. Первое – это лексика и грамматика. То есть мы начинаем, конечно же, с изучения алфавита, мы начинаем учить разные грамматические конструкции, знакомимся с тем, как строить предложения. И, конечно же, студенты должны набрать минимальный сначала в течение 3 месяцев на уровне А1 запас слов, а в дальнейшем они должны его развивать. Следующая группа – это чтение.
Потому что читать, конечно же, научиться можно на первом занятии, что мы, собственно говоря, и делаем. После изучения алфавита студенты сразу же начинают читать по-русски. И в дальнейшем мы должны довести уровень чтения и понимания текста до очень высокого уровня студента. Это уровень B1. Далее мы должны сказать о том, что студенты, конечно же, должны учиться писать. Здесь тоже есть проблема, потому что когда студент читает, он видит перед собой графические буквы, такие вот, которые мы привыкли в книгах видеть. А тем не менее, когда мы пишем, мы используем то, что называется по-английски handwriting, то есть они должны научиться писать русские буквы. И здесь у них происходит очень много забавных моментов, когда они, допустим, не понимают разницу между Т и М и читают, соответственно, неправильно. Далее студенты должны научиться говорить. Это тоже очень важный момент, потому что здесь мы ставим им звуки, они должны научиться правильно интонировать, они должны научиться правильно произносить отдельные звуки. При этом отметим, что у разных культур и у разных народов встречаются какие-то свои специфические ошибки. Ну, в частности, для студентов-европейцев самым трудным является звук твердый и мягкий L, потому что английское L – это полумягкое L. А кроме того, для, допустим, китайских и корейских студентов это, конечно, звук R, и существуют еще какие-то особенности. У арабских студентов это смешение звуков Б и П, когда они вместо папы читают баба. И следующий момент, на который обязательно надо обратить внимание, это аудирование, то есть это умение понимать речь на слух. И это самый трудный момент, потому что студент может научиться читать, писать, говорить, но при этом, если он не будет постоянно общаться с носителями языка, то у него не выработается этот навык автоматического распознавания слов в такой вот быстрой речи. И вот эти 5 элементов вместе, они составляют вот основу методики преподавания русского языка как иностранного. И вот если уж мы начали говорить об уровнях, то надо сказать, что мы используем европейскую систему, и здесь у нас выделяется 6 уровней. Уровень А1 – это элементарный уровень, то есть это какие-то простые базовые знания, это, допустим, где-то 1000 слов, словарный запас, это какие-то простые грамматические конструкции и самые простые бытовые ситуации. Следующий уровень – это базовый уровень, и дальше уже уровни делятся по номерам. Первый уровень – это уровень студента, то есть который уже может начать обучаться на русском языке. Уровень B2 – это уровень магистранта, который может уже изучать науку на данном языке. И уровень C1 – это уровень аспиранта, который может не только изучать науку, но и уже писать какие-то свои собственные научные работы, используя научный стиль русского языка. И последний уровень C1 – это уровень носителя русского языка, то есть это тот уровень, к которому должен стремиться каждый студент. И в целом надо сказать, что наши студенты, они по-разному проявляют себя вот именно вот во всех этих отношениях. То есть это зависит от особенностей психологических особенностей студентов. Ну, например, некоторые студенты начинают говорить уже через 3 месяца, а другим студентам нужно более длительное время для того, чтобы начать говорить. И поэтому мы, преподаватели кафедры русского языка как иностранного, мы даем вот эти базовые, основные сведения по грамматике русского языка, мы даем какие-то основные лексические единицы. И в дальнейшем, когда наши студенты уже начинают обучаться на других факультетах, но в основном это медицинский факультет, это автодорожный факультет, это математический факультет, это ИЕН, то есть факультет естественных наук. Вот когда наши студенты уже переходят в состояние настоящих студентов, конечно же, вот надо каким-то образом нам сделать такое вот определенное
ну, может быть, учебное поле, да, единые требования выработать и подходить к нашим студентам, ну, немножко мягче, понимая, что у них существуют огромные трудности, потому что наши студенты в целом, конечно же, при том, что они, допустим, хорошо понимают химию, физику и математику, они не всегда могут объяснить это, используя правильные грамматические конструкции на русском языке. И в целом, конечно же, наши студенты испытывают довольно-таки большие трудности, когда они начинают слушать лекции на русском языке, потому что, во-первых, тут используется специальная терминология. Эта терминология, она для каждого предмета, для каждой науки, она, конечно же, своя. И вот обучение именно терминологии, обучение каким-то определенным конструкциям, которые используются только в данной науке, это задача вот, преподавателей, которые будут работать с нашими студентами дальше. Наш университет имеет центр обучения русскому языку, который находится в ГУКе. И наш центр заключил договор с РУДН, это Российский университет дружбы народов, и выдает сертификаты государственного образца. В целом надо сказать, что иностранные студенты – это очень веселый, интересный народ, который, безусловно, в какой-то мере помогает и нашим студентам потянуться, потому что наши студенты начинают понимать важность изучения иностранных языков. Они понимают, что в дальнейшем они могут точно так же, как эти студенты, поехать в другие страны, в другие вузы и нести нашу культуру по миру.